Привет всем. И мы продолжаем. Ой-ой-ой-ой-ой. Вот это сейчас ударило по уши. Всем привет. Сегодня мы продолжаем играть. Метель, метель, телетель, телетель, да не летель. Я хочу тут пройти еще раз. Как сказал один поэт, Ты скотина, а я нет. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, Здорово. Я к тебе не хочу. Тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Где он сейчас? Иди отсюда. Что там случилось? нужно срочно где-нибудь спрятаться. Что там случилось? Попробую зомби. Что за шум здесь был? Я случайно облокотилась на горячую трубу. Пожалуйста. Да, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ты знаешь, кому это отправить? как сказал один поэт, Ты скотина, а я нет. Ага.
Ты знаешь, кому это отправить? Как сказал один поэт, Ты скотина, а я нет. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде здесь. Комбо из 3 пиц в приложении Дода с быстрой... Моя нога! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, как я, у тебя в комнате. Хороший план. Моя нога! Боже, как это долго. Так, погоди-ка.
думаешь, я этого хотел? Ни в чем не виновата. Ах ты молодец! Ладно, всем пока.